Здрасте! И сегодня у нас обзор на АК 5075B+. Одну из лучших клавиатур, которую я держал в своих руках. Хотя это моя первая механика, так что неудивительно. Начнем, пожалуй, с перечисления преимуществ, ведь их тут реально много. Преимуществами являются южный светодиод, так как не будет интерференции с черри капами. Боковая подсветка, роллер, хатсвап, можно сменить переключатели без пайки. Качественный ПБД даблшот колпачки. Смазанные в стоке стабы, и это все приятно. Но все равно ручная смазка стабов будет лучше стоковой. А из недостатков я могу найти только немного цокающий пробел и бэкспейс. Но это решается разборкой клавиатуры и смазки стабов вручную. И да, я таким заниматься не собираюсь, так как не хочу поломать такую красивую клавиатуру. В комплект входит сама клавиатура, черный примерно двухметровый кабель, свич-пулер, кейкап-пулер, гофр от пыли, 5 дополнительных свечей и 4 гаскетов. И дополнительные кейкапы, которые я сразу установил на клавиатуру. Свап тут достаточно плавный и легкий, если вы, конечно, не рукожоп, так как я немного повредил свич, пока пытался записать хатсвап. Колпачки сделаны из качественного ПБТ пластика по технологии двойного литья, что означает, что колпачки обладают легкой шершавостью и никогда не сотрутся. Свечи в моей модели стоят линейные плавные V3 Creme Yellow Pro, хотя, как помню, я заказал на обычных и с северным светодиодом. Но это даже больше плюс, чем минус. Эффекта песка у них нету, как и звона пружины, так как они совсем чуть-чуть смазаны с завода, так что я советую вам их смазать самостоятельно. Корпус данной клавиатуры сделан из ABS пластика, и это больше плюс, чем минус, так как алюминиевая клавиатура мне казалась бы слишком тяжелой. Да и мой брат бы ее не поднял. Данная клавиатура умеет работать не только по проводу, но и по беспроводу, а именно по Dongle 2,4 ГГц и Bluetooth. И это приятно, но я этим не пользуюсь, так как у меня есть красивый витой крученный кабель. Подсветка здесь есть, и она хорошая. Ее видно даже когда прямо над ней горит яркая лампа. И да, у моей модели оказался южный светодиод, хотя в обзорах сказано, что он северный. Боковая подсветка исполнена хорошо, достаточно много режимов, но намного меньше, нежели у основной подсветки. Здесь у нас Gasket Mount, что означает, что клавиатура немного продавливается, но лично у меня она почти не продавливается, что означает, либо у нас все-таки не Gasket Mount, в чем я сомневаюсь, так хоть чуть-чуть, но она флексит, либо настолько много шумки в корпусе клавиатуры, что она просто не может флексить. Как мне кажется, у нас тут второй вариант. Плейт пластиковый, и это, конечно, не хорошо, но и неплохо, да. Ну, как по мне, алюминиевый плейт был бы похуже, он бы меньше флексил. Шумка у нас виднеется между платой и плейтом, так и скорее всего она есть в корпусе, но в этом я не уверен, так как клавиатуру я не разбирал, но если судить по фотографиям от Акко, там все же есть немного шумки. Ну и вот и все. Я рассказал все, что знаю про эту клавиатуру. Надеюсь, вы поставите лайк и подпишитесь на канал. Всем пока.